Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и призно, и во веки веков. Миром Господу помолимся. О спасении и спасении душ наших, Господу помолимся. О мире всего мира, благословение Святой Божьей Церкви, соединение всех, Господу помолимся. О святом храме, семи сфера, благо и страхом Божьим, прежде вам, Господу помолимся. О великом Господине, Сын наш, Кешем Кирилле, Кирилле, Господине, Высокопреосвященнейший, митрополит Германии, и Господь наш, Преосвященнейший, епископ Елисея, все всем пресвитерству, все дьяволу, все всем прищи людям, Господу помолимся.
Вифании, в дому Симона Прокаженного, возлежащий ему, приди жена имущая алавастр мира, нардного, пистикия многоценна, и сокруши алавастр, возливавший ему на главу, бяху женец и негодующий в себе и главольщий, вот что гибель сия мирная бысть, мужаше босье продано быть, вяше 300 пенес, и датися нищим, и прищав ей, и суже рече, оставить ее, что ей труды даете, добро дело содело мне, всегда по нищей имайте с собою, и когда хочете, можете, добро творите, мне же не всегда имайте, еже имея сотвори, предвори помазать мое тело на погребение, аминь глаголю вам, иди же аще проповедься Евангелие сие во всем мире, и еже сотвори сия глагол, но будет в память ее. Помил нас Боже, повели ценил святому Христу, помилуй. Еще молимся, пока им нужен, преснопамятных вождей и воинов, за веру отечественную на поле брали жизнь свою положивших, от ран и глада скончавшихся, пленений и горьких работок невинно умолченных и убиенных, и всех победы ради потрудившихся, и оед простить всем всякому пришедшему вольному уже невольному. Ягоды Господь Бог, ученик души, идет праздник покаяются. Милости Божьи, бесмертного и оставление грехов, и Его Христа, бессмертного Царя Бога нашего, просим. Господь, помолимся. Боже, воскресенье после мне похоронил, продержал мир даровавый, сам Господи покой душу усопших рабов Твоих, призна памятных вождей воинов, за веру отечественно поле брали, жизнь свою положив, от раны глаз скончавшихся, пленений горьких работ, невинно умученных и убиенных, и всех победы ради потрудившихся, вместе свет, вместе власть, весь покой, один же от ближней боли, печальных дыханий, всякое совершение с одним словом, или дело или помышление, яко благо, человека без Бога пройти, яко нечто нам посвящит, ты был крайне правда, а правда, удавляйте слово, твоя истина, яко ты истина, живут покою, собрых рабов твоих, пресно памятных вождей, воинов за веру, надежды на поле брани, жизнь свою положивших, от ран и глаза скончавшихся, в пленении горьких работ, невинно умученных и убиенных, и всех побед ради потрудившихся в Христе Божьем, и тебе славу, славится, безначальница в отце, и пресвятый благим старающим твоим духом, ныне и присно, и во веки веков. Спасибо.
Господина Отца нашего, Кирилла Святейшего Патриарха Московского Сия Руси и Господина Высокого Пресвящения Германа, митрополита Волгоградского и Камышинского, и Господина нашего Пресвящения Сирии, епископа Рюбинского Новоаннинского, да поменяет Господь Бога Отца всегда, ныне присно и во веки веков, Пресвященный митрополита архиепископ, епископ, Пресвященский монашеский чин, братья служебники наши. Молитвы нашей сей, я как ходил пред Спасителем нашим Богом,
и приятися сей жертвы сердец и устен исповедующих Господи в день спасения, услышавшим нас в день печали Господа, помолимся. О, еже непреоборимо и победительно всегда над враги Отечества быть и мир, славу утвердите в земле нашей, Господа, помолимся. О, еже даровати нам благодати ныне и до века веру и любовь возвещать о спасении силу и царство Бога нашего и область Христа Его, подавшему стране нашей силы, воздавшего нам радость спасения своего, Господа, помолимся. О, избавься от всякой скорби, мне вы нужен, Господа, помолимся. Заступи и спаси, помилуй нас, Боже, Твоей благодатью. Пресвятая Пречистая Преблагословен, славная Владычна, Богородица, Пресвятая Мария со всеми святыми, помнишь сами себе друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Як подобает Тебе всякая слава, честь, поклонь Отцу и Сыну Святому Духу, ныне пресвятый во веки веков. Аминь. Бог Господи, весь нам благословен, Господь, Господи, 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 яко благи, яко веки всего. Имайте брани и слышание брани, зрите, не ужасайтесь, подобает во всем сим быть, но не тогда есть кончина, восстанет бы язык на язык, и царство на царство, и будут глади, пагубы и труси по месту, вся же сия начало болезням, будет будто до скорбелья. Якова же несть была и си от начала мира доселе, ниже им отбыти, яще не выше прекратились дней он и небо оба спасал. Спаслася всяка плоть, избранных же ради прекратится дни он и. Помилованные.
слышно, Божь, спаси нашего Бога от всех концов земли, слушай, мордолец, и милости, милости, будь, Владыка, грязев наш помилный, милости, почел, кормит Бог с тебе, славу, славу Отцу и Сыну Святому Духу, ныне близко и во веки веков. Милостью волю помилуй си, и посетив жезлом неправды нашу, утвердил си нас, победы нас, супостаты, тем же утвердися сердце наше, Господи нашим, вознесися рог нашим, Боги нашим, возвеселихся о спасении нашим, благодари Тебя за избавление Отечества от врага лютого, дашь нам, Господи, память всего славного Твоего посещения, твердо непрестанно имейте в себе, еже всегда благодарите, славословите, всегда Тебе, Богу, благодетель нашим во веки веков. Мальным Пречистой Матери, всех славных, всех вольных апостолов, ты также великомучеников Победанск Георгия, всех святых в земле русской просиявших, и всех святых помил, спаси нас, всяко благ и человеколюбец. Мил нас Бог, повелит, семил, ты демон, суслыш, помилуй. Еще молимся, он пока не должен памятных вождей воин за веру и отечество, на поле брани жизнь свою положивших, от ран и глада скончавшихся от пленений и горьких работ невинно умученных, и убиенных, и всех победы ради потрудившихся, и уезжих Христов, проститеся им, всяким прегрешениям вольному и невольному. Якогда Господь Бог учинит души, держ брать покаяются. Царя Бога нашего просим. Господу помолимся. Боже, Духа всякий, пусть смерть попродел, пронежут мир даров сам, Господи, покой душу, усопшую работу, присну памятных гвардей воинов за веру и отечество на поле брани, жизнь свою положивших, от раны и глад скончавшихся, пленений горькие работ невинно мученных и убиенных, и всех победы ради потрудившихся, вместе с ветром, вместе ложь, вместе спокойнее, отнюдь жен, бежим, болен, печальным дыханием, всякое совершение с один дом, отделом, или повышением, яко благо человек, каждый с Бог прости, яко не человек, чтобы совершить, ты бы крамик же оправдывая, оправдывая к своду истины, яко ты истинно воскресенье, живот покой, сопшу оков твоих, призыв напоминаемых вождей и воинов за веру и отечество на поле брани, жизнь свою положивших от ран и глада скончавшихся в пленении горьких работах невинных, умученных и убиенных, и всех побед ради потрудившихся, Христе Боже наш, и Тебе славу, славу себе начальницам, и пресвятым благим творящим Твоим Духом, ныне присно и во веки веков. Во блажен Господи вечный покой, подож Господи усопшим рабом Твоим, Христу памятным вождем и воинам за веру и отечество на поле брани, жизнь свою положившим, от раны глада скончавшимся, в пленении горьких работ невинным, умученных и убиенным, и всем побед ради потрудившимся, и сотвори вечную. Святый Боже, святый.
что Сталинградской битве жизнь свою положивший, под раны глада скончавшихся, пленений горьких работах невинно умученных и убиенных, и всех победы ради потрудившихся, и уже простите всем всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вечный покой подашь, Господи, усопшим рабом Твоим, преснопамятным вождем и воинам, в Сталинградской битве жизнь свою положившим, от раны глаз кончавшимся, пленений горьких работах невинно умоченных и убиенных, и всем победы ради потрудившимся, и сотворим вечную память.